Синь-Синь, возвращайся со мной. Я не поеду. Едем. Нет. Ты помешан на контроле. Какая разница между жизнью с тобой или в тюрьме? Мама! Чэнь-Сянь, ты правда будешь так относиться к дочери? Чего ты хочешь, скажи? Я хочу забрать отсюда свою дочь. Разве нельзя? Послушай, Лао-Чен, успокойся и давай просто нормально поговорим. Нельзя вот так врываться и кого-то уводить. Что это такое? Я могла бы вернуться. Только если будешь Джентянем. Дядя Чинь, пожалуйста, не давите на Чинь-Синь. А ты помалкивай. Похоже, ты унаследовал от отца умение отбирать любимых. Чэнь-Зянье, это мой дом. Если Чинь-Синь не хочет, она не уйдет. А еще, будь любезен объяснить, кто увел у тебя любимую. Когда я женился на Дзян-Дзе, вы были в разводе больше 10 лет. Послушай меня, это мой дом, а не твоя компания. Ну ладно, находясь в твоем доме, я не хочу с тобой спорить. Давайте так. Эти двое могут быть вместе. Джинсянь, подпиши это. И тогда ты сможешь быть с Чинь-Синь. Что это? Что это такое? Для меня это оскорбление. Семья Джен не согласится быть принятой в семью невестки. Папа, чего ты вообще добиваешься? Ты просто горишь желанием нас разлучить, правильно? Чтобы защитить интересы семьи Чен, ему придется подписать этот договор. И ваши будущие дети будут носить нашу фамилию Чен, а не фамилию Джен. Дядя Чень, я не стану подписывать договор. Тогда вы с Чэнь-Синь должны расстаться. Я не подпишу. И Чэнь-Синь я тоже не брошу. Красиво говоришь. Послушай меня. Ты недостоин, Чэнь-Синь. Чэнь-Зянь, может, хватит уже этих глупостей? Папа, я сама могу выбирать, с кем мне быть. Это не твое дело. Я твой отец. Это касается и меня тоже. Она и моя дочь тоже. Я хочу, чтобы они были вместе. Ты перебарщиваешь. Прекратите это. Чэнь-Зянье, Чэнь-Синь не подпишет это соглашение. Чэнь-Синь, двери семьи Джен всегда для тебя открыты. Можешь приходить всегда, когда пожелаешь, в любое время. Даже не как дочь Дзян-Дзе, а как супруга Джен-Сяня. Джен-Сянь, проводи гостя. Ладно. Ты смелый. Постой. Забери этот договор. Я оставлю его здесь. Что бы вы подумали? Дядя Джен, вы были таким крутым!